Народ, привет! С вами снова команда компании Аверс Приехали в хозяйство к одному из наших клиентов поснимать работу очистителей ряда на селке Эльворти. Червона Зирка, Вега-8. Сейчас ребята сеят, сеят подсолнух. На улице, может, кому-то интересно, а какое? Сегодня 14 мая. 14 мая 2021 год. Мы сюда поставили очистители ряда в форме акульевого зуба. Работают они в паре с кутером. Поснимаем вам работу, покажем, как они работают, потому что тут очень интересно большое поле с максимально, ну я не знаю, очень много пожневных остатков кукурузы. Я думаю, всем интересно будет, как они будут работать по такому количеству пожневных остатков. Давайте. Э, смотреть на их состояние после 100 гектаров примерно э, посмотрим их в работе посмотрим поле после того как они э, прошли Мужики ходят, счищают сеялку после каждого прохода в одну сторону. Я думаю состоянием на начало мая 2021 года у многих сейчас с этим проблемы. Налипание очень-очень сильно налипает грязь. Чистики у кого-то ломают, у кого-то не ломает. Поэтому возможно чикентрекеры тут решили бы эту ситуацию. Это в середине. Что-то забывается. Раньше не забывалось, а сейчас забывалось. Чуть постиралось уже. Да ну сколько. Так вот, Где очистители тут? ряда. Опять в форме акулевого зуба. На селке Льворти. Работают в паре с култером. Култер оригинальный, чи че... докупали? Оригинальный. пришел, шел, да? Да, да, Оригинальный култер. Поставили Очистители ряда в форме акулевого зуба, потому что есть необходимость работать по большому количеству пожиновных остатков кукурузы. Прошу, прошли они примерно гектар 100, говорит механизатор. Вот, покажу вам небольшую... Выработки как таковой нету практически. Металл будет подтачиваться со временем. Всегда будут острые, будут свою работу выполнять. Вот, на зубьях. Выработки от других зубьев нету. В общем, ребята довольны. Мужики довольны. Говорят, разгортая нечего делать. Вот это правильно, что с таким количеством поживных остатков выбрала именно акулий зуб. То есть, если а стандартные пальцы, то они не так будут добре справляться. По таких Ну, дуже багато поживних а остатків а то, так. ось все. Та ні, буває, так качану сюди попаде, закліне і горне. Ні, ну то якщо дуже здоровий, дуже, дуже товстий, а, то рід, само та, собою, так. Да, ну... Це, що для такого случая бандаж би поставити, вони тоді більш тяжкі стають. Тоді він буде їх роз... ну, за повністю защадмаси А Ми, dares... Це наскільки вони зараз глубини працюють? Десь атака. Там менше, наверное. Зараз да. Да, ну, сантиметрів... почва волога сильно заглубляти не треба. Це якщо там рапс, сіє, уже почва, коли тверда. Щоб до вологи да. доставати, можна трохи нижче. Это на Это ми їх наоборот намагаємося підняти, бо тільки чуть нижче, воно розгортає так, щоб канави такі. Так, да, це нижче опускати треба буде, коли рапс буде сіяти. Да. Вот поле. Вот куча поживних остатків, как видите. И даже они еще стоят в междуряде. Вот он прошел с очистителем ряда. Отойду, чтобы не делать. Вот, как видно, канаву не нарыл, потому что они практически в самом верху. Сейчас заглублять их на необходимости нету. Канавы не нарыл, ряд расчистил, вот раскидала по краям, видно, поживные остатки. Вот где-то вот перерубала их. И потом раскидала. Влаги в этом году. Говорят, все очень-очень много. Но ну, это к лучшему. Вот давайте посмотрим на поле до того, как по нему шла селка. Вот, собственно говоря, до. Видим. Довольно-таки твердая... Корка образовалась относительно. Вот. Прошла. Вот еще нет. Вот это состояние поля до. Сюда бы еще стриптил бы наш загнать. Посмотреть, как он будет работать. Очистители ряда стоят на селке без бандажа. Хотя тут было бы еще огонь, если бы поставить бандаж. Тогда он бы по бокам вот это еще чуть-чуть лучше разравнивал. Корку вот эту чуть бы раздробил бы. То, что по краям. На первый взгляд на необработанном поле вроде кажется, как корочка такая твердая, небольшая по толщине. Вроде как бы все это. А доезжают в одну сторону, приходится выходить, чистить опорные прикатывающие колеса, потому что много налипает. Позавчера тут был дождь, позавчера. Вчера они после обеда выходили, говорят, вообще налипало страшно. Сейчас чуть лучше, сейчас хотя бы в одну сторону могут доехать. Чтобы такого не случалось, вот предложили поставить опорные колеса, чикентрекеры прикатывающие колеса Chicken трекеры нашего производства. Кто не знает, это э, такая технология, вид топорных колес, которые выполнены специально такой формы, чтобы не было налипания, там э, вот мокрая земля будет кусками вот так отваливаться. Плюс она не переуплотняет почву. Если, допустим, вот налипает очень много на опорные колеса, тяжелая резина, широкая, может чуть-чуть где-то что-то переуплотнять или прикатывающие, если там много грязи. Здесь переуплотнять не будет. Равномерно семена прикатывает, не переуплотняет. В общем, смотрите видео, как они работают. Я надеюсь, вам понравится. Кто знаком с этой технологией, можете все равно посмотреть. Кто не знаком, смотрите, знакомьтесь. На очистителей ряда от нашей компании есть государственная компенсация. Мы можем еще и много чего другого, помимо техники, предложить под компенсацию. Пишите в комментариях обязательно, как вы оцениваете работу наших очистителей. Можете, я не знаю, задавать какие-то вопросы, то, что вам интересно. Также подписывайтесь обязательно на наш канал, следите за новостями. Мы не только наша компания не только производит сельхозтехнику, задает еще и тренды на производство сельхозтехники в Украине. В Украине это и рекорды по ротационным боронам, и широкозахватные шлейфовые бороны, которые в, габарит, в транспортном у них габарит 3 метра. Так что подписывайтесь. Всем вам больших вам урожаев, процветания, блага, удачи. Так что всем пока-пока, до новых встреч.